الشعب كبير وجدوله صافي Значит, меня зовут Давид Семенович Ермолинский. Я хочу сказать, что кроме шока существует еще очень крепкая благодарность ребятам. В наше очень непростое время еще существуют институты, которые, в общем-то, четко выполняют свои обязанности. Ребята огромные молодцы. И приехали вовремя, и пожар их безумно непростой и сделали все, что могли. Очень рад, что вот благодаря таким ребятам наша держава и существует. Говорю от души. Может быть, не очень складно, но тем не менее. Большое спасибо. Дурягин Алексей Владимирович. В 13.17 было получено сообщение о загорании крыши по адресу улица Авдеева Черноморского 4 дробь 1 в двух, э, двухпарадном четырехэтажном жилом доме. По прибытию первого подразделения на двух отделениях и лестнице было выявлено, что открытым пламенем горит крыша. Сразу же был дан повышенный номер, ранг номер два. И диспетчерам АДС было направлено дополнительно четыре отделения на основной технике и специальной технике. Из-за сильного ветра и отсутствия выходов на крышу Огонь быстро распространялся по деревянным конструкциям ваты, по чердачному перекрытию, а также распространился на жилые комнаты четвертого этажа. Огнетущие средства подавались в шести направлениях. Также работало два звена газо-дымозащитной службы. Было эвакуировано 12 человек. Путем самостоятельного выхода пострадавших на пожаре не было. По месту вызова работало 35 человек личного состава. Площадь пожара составила 300 метров квадратных.